21 год Екатерине Бобровой, ее партнер на год старше. Оба они из Москвы. И танцевали они, у них самбо и румба была в короткой программе. Что касается произвольного танца, то это «Вальпургиева ночь» из оперы «Фауст» с авторством Шарля Гуно. Давайте посмотрим затем, как наши ребята справились с произвольной программой. Продолжается программа произвольного танца на чемпионате Европы 2012 года в Шеффилде. Впереди две сильнейшие разминки, в которых будет выступать сразу 3 российских дуэта. 14-й стартовый номер, 4-й в грядущей разминке Елена Ильиных, Никита Коцалапов. 16-й, 17-й, 1-й и 2-й стартовые номера сильнейшие в 4-й разминке у Екатерины Бобровой, Дмитрия Соловьева, а также Натальи Пшала и Фабьяна Бурза, действующих серебряных призеров чемпионата Европы и чемпионов Европы 2011 года. Ну и 18-й номер у Екатерины Рязановой и Ильи Ткаченко. С невероятным удовольствием представляю вам моего сегодняшнего собеседника по репортажу, двукратного призера Олимпийских игр 92-го и 94-го, по-моему, да? Чемпиона мира, Европы
чемпиона страны, заслуженного мастера спорта Советского Союза, заслуженного тренера России Александра Жулина. Александр Вячеславович, здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Ну и хочу вас в первую очередь поздравить с отличным прокатом ваших учеников Юлии Злобина и Алексея Ситникова. Пожалуйста, для наших зрителей прокомментируйте, почему не очень хорошо сложилось в коротком и настолько лучше получилось в произвольной программе. Да, ну спасибо за поздравления. На самом деле я сегодня очень доволен прокатом ребят. Они показали практически чистейший прокат, чему я несказанно рад. И сейчас буду с нетерпением ждать вот появления итальянской пары, которые наши прямые конкуренты. Очень бы хотелось с моей парой попасть в десятку, потому что для первого раза на чемпионате Европы это был бы прекрасный результат. Ну, честно говоря, если даже не сложится, и 11 место не так плохо, потому что ребята первый раз на таком форуме, как чемпионат Европы. И, видимо, вот это как раз и сказалось на прокате оригинального танца, где мы допустили там одну глупую ошибку во время